Литературно-фольклорный фестиваль «Ловья-Кыв» стал еще одной доброй традицией при Полярной Инты. Мероприятие проходит ежегодно в рамках празднования Дня рождения Республики Коми. Идея фестиваля – сохранение духовных ценностей, коми-культуры и литературы, поддержка талантливых людей. На одной площадке выступят десятки профессионалов из разных творческих сфер. Для любителей декоративного творчества будет организована возможность поучаствовать в мастер-классах по изготовлению кукол-оберегов, росписи пряников, созданию винтажных закладок для книг, нейрографики. Яркую многозвучную палитру праздника под открытым небом создадут выступления творческих коллективов и местных популярных артистов. Литературно-фольклорный фестиваль «Ловья-Кыв» проводится уже 4-й год. Это ежегодный фестиваль, который посвящен дню рождения нашей замечательной, любимой республики. Этот год, конечно, тоже будет ярким, незабываемым, поскольку мы решили немножечко обновить нашу программу, сделать праздник не только на улице, но и внутри помещения. Будут, как всегда, мастер-классы, хорошая концертная программа. Конечно, мы не могли обойтись и без наших любимых книг, которые издает наше коми-книжное издательство. Будет представлена новая литература, а также будут книги, которые люди смогут взять в дар. Это и детская литература, и также книги для взрослой аудитории. Конечно же, будет всеми нашими любимый чай. Это и обычный черный чай, и иван-чай, и чаи с различными травами. И изюминкой нашего замечательного литературно-фольклорного фестиваля станет встреча с автором-исполнителем, с Владимиром Алексеем Новгородцем. Так что ждем вас, приходите на наш фестиваль. Помимо концертной программы и развлечений на открытом воздухе, в здании библиотеки будут организованы тематические выставки, веселые национальные игры, познавательные викторины и многое другое, все посвященное Коми-краю. Всех интинцев приглашают погрузиться в колоритную атмосферу этнопраздника, мира фольклора, традиций и культуры Коми-народа. Фестиваль пройдет в воскресенье, 24 августа в 12 часов дня у Центральной библиотеки.